Добрий день ребята. Сьогодні у нас розпаковка, розпаковка китайського товару. Вот заводского. заводського. обычного, а заводського. Зараз буде дивитися. Все, все гарне. Ось вот такі сальнички прийшли. Фірма Mototec. Заказу О2 прийшли на весь мотор. Далі їдемо. Упаковачки всі модні. Ну, Заводські китайки. Ось вот, вот така я прийшла. Все, це варіатор. Зараз відкриємо, кстати, подивимось. Я що не дивився. Зараз глянемо, який він. Ну, все чітко, все упаковано, все за то Ось фірма якась. Ліпай. Да, Ліпай фірма. Ріпай, що так. упаковці всі можна Дивіться, все в пакетах. приємно приєднано влучання. Це про коваріатор вперед. Зараз розпаковочку ми здіймо. Опа, кулочка випала. тулочка вариатора, Бачите, все новое, все четкое. Так, красота. Так, двигаемся дальше. Липай, все фирменно с значками, вы бачите, значок на этом. Все прямо так, как надо. Так, грузики. Вот ну, такие-нибудь изнутри. Кому интересно, советую прямо не то, что фирма бомба. Не ожидали, что такая придет, а ж пришло все модно. Так, вариатор. Ложим в сторону, в тулочку сюда. Так, дальше. А вот все поршнева пришла. как а коробка на торшине, видали? Металлическая. Коробка металл. Видите, тоже фирма Липай. Видите, крышечка такая. Открываем. распаковочка Вот такая у нас поршнева. Та. Комплект куда все. Да, Фирма или Фипай. Ну, мне кажется, Липай. Или Сипай. Сипал. на моторцикла мотоцикла Короче, фирма хорошая. Фирма Совет. вот такая пришла гильза страшно. Внутри колечко на выхлопну. Отлаживаем. Потом пальчик в поршень. Потом сепаратор коленвала. Тоже все новое. Так, дивимся толщина гильзы. Гильза, как в оригинале. Все. Кому интересно, Советую. Дивиться даже поршень маслом намазанный. Класс. видно вам Или за маслом смазано. Все, смотрится как толщина. То есть можно растачивать Все. Поршень то так. как уходит поршень. Сейчас я вам покажу. Вот Так взял. Пустил. И он плавно пишу ваш самый самолет. Все, поршеньку колечко, стопорник. Ну, полный комплект, короче. Вот все, колечко тут заховано. Бачите, стопорник колечко. Ну, все как надо, короче. В общем, как-то так. Будем сейчас собирать. Так, шуша прошла. А, и даже...